Ребята, всем привет! В данном видео речь пойдет о том, как отремонтировать крепления фары, так называемые уши, если они у вас обломаны. Данный способ, в частности, будет относиться только к левому, то есть самому верхнему креплению, либо к левому боковому нижнему. Самое нижнее же крепление у нас более неправильной формы. Его, конечно, таким способом не отремонтируешь. Тут уже нужна будет только пайка. И способ этот будет удобен, если у вас крепление, так скажем, отломаны не под самое основание, под корень, а где-нибудь наполовину приблизительно. Конечно, редко они прямо ломаются по самое основание. Обычно где-то как раз вот здесь вот примерно, посередине приблизительно, чаще всего. И вот хочу показать способ. Для ремонта я использовал вот такие вот шайбы закладные. Все, наверное, их видели, маловероятно, что кто не знает. Если вдруг кто не знает, расскажу, для чего они. Эти закладные шайбы, они используются для того, чтобы фиксировать саморез. Вот они вот так вот, саморезы вкручиваются в них, и при полной затяжке саморез фиксируется вот таким вот сзади, на задней стороне шайбы, стопорным пазом, который фиксирует, и саморез уже сам не отвернется. Он будет сидеть намертво. Что я сделал? У меня было обломано левое боковое крепление, нижнее, наполовину. Видите? В общем, я вытащил по размеру вот такую пластинку нужной длины и толщины из пластика. Далее, что мы делаем? У меня уже здесь все сделано, все затянуто. Предварительно прикладываем пластину к той части, которая выступает из корпуса фары. Предварительно зафиксировав для удобства каким-нибудь клеем, например, секундным клеем обычным. И делаем далее вот что. Просто вот таким вот образом вот эту закладную шайбу мы вот сюда вот приставляем, вот так вот вставляем. Она у нас как раз получилась по толщине, как вся вот эта вот пластмасса. И теперь берем и прожигаем в пластмассе насквозь. Какой-нибудь иголкой нагреваем, прожигаем, либо можно сверлом тонким, шуруповертом, просто насквозь через шайбу, через пластмассу отверстие. И далее уже просто берем и заворачиваем саморез через пластмассу насквозь. Тем самым у нас наша подготовленная пластина очень крепко фиксируется, и никуда уже тут ничего не отвернется. Я закрепил на два самореза с закладными шайбами, с такими. Держится крепление очень крепко. Осталось только поставить на машину и уже по месту, примерно где-то в этом месте, уже проделать отверстие непосредственно под болт, чтобы закрепить уже на кузове. То же самое можно сделать с верхним креплением, только тут нюанс такой, то что вот у вас не получится просто так вот вставить, как, допустим, я показал ниже. Вот. В общем, что делаем? Делаем почти то же самое, только вот тут вот вытачиваем по всей длине. Если у вас наполовину примерно обломано, вытачиваем планку, то есть нужной длины, формы и толщины. Вот эти вот, допустим, если вам будут мешать вот эти вот пазы, их чуть-чуть можно срезать. Тут ничего не повлияет, ничего страшного не будет. То есть накладываем сверху подготовленную планку вот сюда вот.
из пластмассы прямо сплошь по всю длину. Также приставляем обломанную часть, приставляем сверху нашу планку выточенную, то есть зафиксировав секундным клеем это все, лишь бы держалось, просто для удобства. И далее мы вот эти закладные шайбы, мы просто можем их сплющить пассатижами, они здесь из мягкого металла, вот они гнутся хорошо и не ломаются. И уже, так скажем, приставив вот в таком положении, чтобы паз был снизу, фиксирующий саморез, они будут сплюснутые, и потом при затяжке никак это не скажется. На установке фары тут ничего не будет мешать, когда вы будете к кузову прикручивать. В общем, сверлите в планке, в вашей ремонтной планке, которую вы наклеили, дырки, например, вот где-нибудь, где вам будет удобно, как либо вот здесь вот одну можно поставить, либо где-нибудь здесь, в зависимости от того, где у вас будет излом. В общем, сверлите дырки сверху на всем этом приклеенном. И уже заворачиваете вот здесь вот прямо через пластик саморез и снизу представляете вот эту вот закладную шайбу. Саморез у вас будет проходить через эту шайбу от пластмассы и также вот будет фиксироваться вот здесь вот снизу. Тем самым у вас будет хорошее соединение вот этой отломанной части, которая у вас, допустим, отломилась, и вот с основанием, вот с этим, которое там будет, допустим, торчать у вас там на сантиметра, 1,5 на 2, если, то есть такой способ у вас будет очень надежный. Не нужно тут ничего клеить, там на клей сажать, там что-то из-за вот такой вот ерунды паяльником там паять все. Это вот самый простой, самый примитивный способ. И добавок очень надежный. Все, всем спасибо за внимание, до свидания.